Посмотрите, вот это люди, которые, посмотрите, это люди, которые получились по большой проблеме от валютного, так сказать, фигурирования, потому что они имеют кредиты в валюте брать кредиты в пятом, в шестом, в седьмом, восьмом. Брали... И по пятое поколение души. И поэтому сейчас мы должны... А схема следующие, то есть через суды, через исполнительные суды... Я... давайте. Я... Да. Друзья, когда человека по незнанию обворовывают, когда он поймет, что его обворовали по его незнанию, он не должен отдавать свою собственность. И если он будет отдавать свою собственность на этой сей создавать новые мошенники. Если не бороться, мы только создаем новых драконов. Возникает вопрос, я за это имущество почему должен выплачивать разницу по 16 и по 18? Да, официально входящую. Вызывайте официально входящую что приняли. Суды принимают решение незаконное. Я же не могу на 5 старин. Хорошо, я вас Мы заедем, вашу принимаем. И вы, наши единомышленники, нам помогаете. Я Это делается в интересах национальной экономики. Но только 7 миллионов человек от этого пострадали. И за это платят. Это интерес национального банка. Который не выходит даже со своими э, валютными интервенциями уже месяц. Мы на... ответили на свой вопрос сами. Да. Интерес национального банка может быть в чем угодно, но только не в благосостоянии свой... граждан Украины.